Ты говорила мне «люблю», но это по ночам сквозь зубы. А утром горькое терплю, едва удерживали губы. Я верил по ночам губам, рукам лукавым и горячим, но я не верил по ночам твоим ночным словам незрячим. Я знал тебя. Ты не лгала, ты полюбить меня хотела. Ты только ночью лгать могла, когда душой правит тело. А утром, в трезвый час, когда душа опять сильна, как прежде, ты хоть бы раз сказала «да» мне, ожидавшему в надежде. И вдруг война. Отъезд, перрон, где и обняться-то нет места. И дачный Клязьминский вагон, в котором ехать мне до Бреста, вдруг вечер без надежд на ночь, на счастье, на тепло постели. Как крик «ничем нельзя помочь», вкус поцелуя на шинели. Чтоб с теми в темноте, в хмелю, не спутал с прежними словами, ты вдруг сказала мне «люблю» почти спокойными губами. Такой я раньше не видал тебя до этих слов разлуки. Люблю. Люблю. Ночной вокзал, холодный от горя.